должны были побеждать. И вот, кстати, как раз-таки вот возле того же самого поста ошибались. Так, вот здесь сейчас момент, могут Дузу быстро один раз забрать, но это Аегис. Антимаг с другой стороны обходит. Врывается. Так. Пошел заебить. Опять же, бьем Дузу все это время. Пока антимага там тучка прикрыл Сларк. Wait for it. Here it comes. Almost there. На себя, правда, тучки нет, взрывать будем. О, боже мой, сколько дэмэджа было. Минус 4 джамп сделает. Потому что Дуза была рядом со всеми. Ой-ой-ой-ой-ой. Рэмпейдж, оставь Рэмпейдж. Все, кикаем Микота из команды. Он со стилем Рэмпейдж. Ты посмотри, а. 8000 урона антимаг. Мне кажется, это все с моновой. Ну, да.